Что вы делаете? Не видите, стреляю. Странный способ украшать дом монограммой королевы. Мне скучно, Ватсон. Надымили. Испортили стенку. Что вы скажете хозяйке? Ничего не скажу. Завешу ковром, она и не увидит. Ведь вы мне дадите ковер? Не дам. Ватсон, перестаньте злиться. Проиграли на бильярде и теперь срывайте на мне плохое настроение. Здесь явно не хватает 2 точек. Мистер Холмс, оружейник сказал, что патроны 38-го калибра будут у него только во вторник. Подождем до вторника. Делать нечего. И это вот называется уголовная хроника. Пекарь избил скалкой своего подмастерья. Пьяный матрос разбил витрину. В амнибусе задержан воришка при неудачной попытке залезть в карман. Заметьте себя, Ватсон. При неудачной. Простые вещи разучились делать. Нет, преступный мир явно вырождается. Этому можно только радоваться. Да, как честный обыватель и верноподданный Ее Величества я радуюсь. Но как сыщик. Скажите, а как вы узнали, что я играл на бильярде? Ну, Ватсон, это уж такая простая дедукция. Могли бы сами догадаться. У вас рука испачкана мелом. Вы не портной, не школьный учитель. Откуда мел? Вывод. Играли на бильярде. А если бы выиграли, пришли в хорошем настроении. Все правильно. И очень просто. После того, как вы мне объяснили. Сегодня ваш черед играть белыми. Прошу. Шах. Учитесь делать логические выводы. Вещи могут рассказать о людях значительно больше, чем люди о вещах. Красивый парадокс. Есть вещи безликие, одинаковые у всех. Вот, например, часы. Они у меня уже целый год. Ну? Что вы можете сказать? А? О вас очень немного. Только то, что вы аккуратный человек и недавно отдавали их в чистку. И все? О вас все. Но они мне кое-что рассказали о вашем старшем брате. Ведь часы принадлежали вашему отцу, а от него перешли к вашему старшему брату. Это не фокус. На часах гравировка GW. Совпадают только фамилии. Значит, часы не мои. Мой отец, как вы знаете, давно умер. А часы, как я вам сказал, у меня только год. Значит, мой отец оставил их по традиции старшему сыну. А он передал их мне. Ватсон, вы делаете поразительные успехи. Благодарю за комплимент. Но я ждал, что вы мне расскажете что-нибудь о характере моего брата, о его привычках, о том, какой он был человек
Вам этого очень хочется? Пожалуйста. Ваш брат был беспорядочный и легкомысленный человек. Пьяница. Он получил хорошее наследство, но быстро все промотал и жил в бедности. Правда, иногда ему улыбалась фортуна. В конце концов он спился и умер. Вот все. Я не знаю, кто вам рассказал о судьбе моего несчастного брата. Но это не предмет для розыгрыша. Простите меня, Ватсон, я не должен был лезть в ваши семейные дела. Я просто не предполагал, что моя догадка настолько попадет в цель. Уверяю вас, мне все сказали часы. Ватсон, я просто скрыл от вас логическую цепь рассуждений и предложил вам только выводы. От этого вы мне не верите. Ну, прошу вас, увидитесь сами. Взгляните на эти надписи, нацарапанные иголкой. Видите? Знаете, что это такое? Это номера квитанций. Так делают во всех английских ломбардах во избежание путаницы. Ваш брат закладывал часы 4 раза, но все-таки выкупал их, иначе как бы они оказались у вас. Теперь прошу вас, взгляните на отверстие для ключа. Оно все иссечено мелкими царапинами. Часы заводят по утрам, а по утрам у вашего брата тряслись руки, что бывает только с очень пьющими людьми. И, наконец, то, что часы оказались у вас, говорит о том, что брат ваш умер. Вы правы, Холмс. Правы, как всегда. Извините за то, что я обидел вас недоверием. Ерунда, ерунда. Маммат. Чем думаете заняться? Пойду штудировать фармакологию. Да, у всех есть занятия. Если бы знали, Ватсон, как я ненавижу такие дни. Самый совершенный в мире мозг ржавеет без дела. Ватсон, хотите заняться дедукцией? Подите сюда. Вон идет джентльмен. Что вы можете о нем сказать? Ну, это лондонец. Идет привычной дорогой, не оглядывается по сторонам. Логично. Человек зажиточный, с хорошим аппетитом. Это видно по одежде и по брюшку. Браво, еще очко в вашу пользу. Пожалуй, все. Я могу еще кое-что добавить. Ему 48 лет, он женат, имеет сына, очень любит свою собаку рыжего сеттера и работает в Министерстве иностранных дел. После истории с часами я готов верить всему, что вы скажете. Но черт возьми. Как? Нет ничего проще, дорогой Ватсон. Дело в том, что этот человек мой родной брат Майкрофт Холмс. Вы разыграли меня, Холмс. Но я сам виноват. Не надо быть таким легковерным. А если серьезно, Холмс? Вот идет человек самой заурядной внешности. Вот, который переходит улицу.
Ну, что вы о нем можете сказать? Об этом моряке, отставном сержанте. Ах, он уже отставной сержант. Наверное, это ваш родной брат. Как вам не стыдно, Холмс? Вы пользуетесь тем, что вас нельзя проверить, и морочите мне голову, да? Мистер Холмс, к вам посыльный. По виду отставной сержант. Прошу вас, проходите, пожалуйста. Пакет мистеру Холмсу. Пожалуйста. Вы когда-нибудь служили во флоте, уважаемый? Служил, сэр. И в каком же чине? Сержант Королевской морской пехоты, сэр. Благодарю вас. Как вы узнали, Холмс? Что именно? Ну, что он служил во флоте. Что он сержант. Это долго рассказывать, сейчас времени жалко. Очень интересное письмо. Миссис Хадсон, а почему вы назвали посыльного отставным сержантом? Ну, сама не знаю. У него на руке рисунок «Синий якорь». Татуировка. Совершенно верно. Совершенно верно. Татуировка, стал быть, моряк. Баки пострижены на военный манер. Стал быть, военный моряк. Держится очень уверенно, но на офицера не похож. Так что... Спасибо, миссис Хадсон. Мистер Ватсон. Вот, прочтите, пожалуйста. Дорогой мистер Холмс, сегодня ночью в заброшенном доме в конце Брикстон-роуд наш полисмен наткнулся на труп мужчины. Признаков насильственной смерти не обнаружено. Но рядом с трупом видны пятна крови. Зная, что вы любите такого рода загадки, приглашаю вас принять участие в ее разрешении. С почтением, Тобиас Грегсон. Самый толковый сыщик Скотланд-Ярда. Там у них еще есть Лестрейд, но это так. Фокстерьер. Энергии много, ума мало. А знаете, Ватсон, зря я сегодня утром огорчался. Хватит еще на наш век преступлений. Хватит. Ватсон, что вы поняли из этого письма? Я тоже ничего не понял. Одевайтесь. Едем на Брикстон-роуд. Добрый день. Инспектор Грегсон здесь? Я Шерлок Холмс. Это со мной. Добрый день. Очень неплохо. Теперь можно пройти в дом. О, как хорошо, что вы приехали. Никто ничего не трогал. Я все оставил, как было. Кроме дорожки к дому. По ней будто стадо бизонов пробежало. Надеюсь, вам ее удалось осмотреть до этого. Да у меня было столько дел в доме. Но, честно говоря, я не придал этому значения. Вот он, сэр. Что вы нашли в карманах? Золотые часы с цепочкой, золотая булавка
для галстука, бумажник, и в нем визитные карточки на имя Эд Реббера из Кливленда. Американец, я так и думал. Я тоже. Деньги, 7 фунтов 30 шиллингов. Вот, 2 письма. Одно адресовано Эд Ребберу, другое Джозефу Стенджерсону. Оба письма из проходной компании по поводу билетов до Нью-Йорка. Вы уже начали разыскивать Стенджерсона? Да, конечно, конечно. Сидеть, Тоби. Здравствуйте, инспектор Лестрейд. Познакомьтесь, доктор Ватсон, мой ассистент. Как вы сюда попали, мистер Холмс? Меня пригласил Грегсон. Напрасно, Грегсон, напрасно, совершенно напрасно. Это дело поручено мне, а я не нуждаюсь в помощниках. Но, может быть, вы нуждаетесь в руководителе? Вот в чем я совсем не нуждаюсь, так это в ваших остротах. Пожалуйста. Грегсон? Письма. Ладно, раз пришли, так хоть не мешайте работать. Это. Так, вот еще часики. Фунтов. Ватсон, это интересно. Месть. Значит, убийство. Написано кровью. Вы уверены, что на трупе нет ран? Не царапина. Кровь свежая. Ватсон, а это еще интереснее. Позвольте. Лежала под левой ногой убитого. Позвольте. Видимо, оно слетело с пальца у Дребера, когда он боролся с убийцей. Грегсон, добавьте к описи. Дреберу это колечко даже на мизинец не налезет. Да. Ага, значит, оно с руки убийцы. Вот мы и знаем, преступник невелик ростом и с маленькими руками. Да? Ошибаетесь. Что? Если вам нужно, запишите себе приметы убийцы. Убийца не старый еще мужчина, ростом чуть пониже меня. Носит тяжелые сапоги, курит черуту, черные американские сигареты. Сюда вместе со своей жертвой приехал в двуколке. У лошади 3 старых подкова, 1 новая на переднем правом копыте. Так. Возможно, что у преступника красное лицо. Это мелочь, но она может очень нам пригодиться. Мистер Холмс, я не знаю, как вы делаете свои фокусы, вы все равно не скажете. Хорошо. Как он убил Дребера? Может, вы и это знаете? Знаю. Яд. Быстродействующий яд. Простите, сэр, извините, здесь что-то не так. Яд подсыпают жены мужьям в кофе. Яд можно подлить старику в лекарство, чтобы получить наследство. Но здесь, ночью, в заброшенном доме, как он мог отравить этого Дребера? Как? Этот дом стоит пустой уже 3 года. И вдруг во время обхода я вижу в одном окошке свет. Конечно, мне это показалось подозрительным. Я решил посмотреть, в чем дело. Захожу, значит, в дом и вижу. Обождите, Рэнс. Вы ведь не сразу вошли в дом. Почему вы вернулись от двери к калитке? Откуда вы знаете? Что, неправда? Действительно вернулся. Но как бы вам это объяснить? Понимаете, я никого не боюсь, кто ходит по земле. А вот те, кто под землей, которые, те другое дело.
В этом доме 3 года назад повесился жилец. Вот грешным делом я и подумал. Вдруг это он бродит. Вернулся к калитке, думаю, дождусь напарника. Но после все-таки вошел сам. Вхожу и вижу. То, что вы видели, мы знаем. Как действовали дальше? Выбежал на улицу, засвистел свисток. Прибежал мой напарник Мерчер. А возле дома никого не было? Да можно сказать, никого. Был один пьянчушка. Привалился к забору и песню орал. Его в участок свести. Да мы заняты были. А как выглядел этот тип? А никак не выглядел. Пьяный, как свинья. В коричневом пальто. Ростом пониже вас. Рожа красная. Запомните, Рэнс, голова у полицейского не только для того, чтобы носить шлем. Вчера ночью вы могли заработать сержантские нашивки. Рядом с вами стоял убийца, а вы его не задержали. И все-таки много в этой истории мне непонятно. Откуда взялись пятна крови на полу? И потом, почему убийца не убежал, а болтался вокруг дома до прихода полицейского? На этот вопрос я вам могу ответить. Убийца вернулся за кольцом. А когда увидел полицейских, притворился пьяным. Вообще, Ватсон, это колечко очень нам поможет. На него можно ловить убийцу, как щуку на живца. Утро вечера мудреней. Спокойной ночи. Спокойной ночи.
Преступник начал следить за вами, как только вы вошли в дом. Потом оглушил вас чем-то тяжелым. Обыскал карманы и, заметьте, ничего не взял, даже ваш револьвер. А как вы оказались тут? Весь вечер вы проявляли повышенный интерес. А потом ночью, когда я не услышал ваш храп, извините, Ватсон, за вами водится такой грешок. Я понял, что вы сами решили стать сыщиком. Вы правильно рассудили. Преступник должен был вернуться в дом за кольцом. Я сам подумывал о засаде, но решил, что это его отпугнет. Но как сыщик вы вели себя непрофессионально, слишком самоуверенно. И поэтому преступник решился напасть на вас первым. Как вы себя чувствуете? Как последний дурак. Не огорчайтесь, Ватсон. Ужасное преступление на Брикстон-роуд. Убит американец. Слава богу, дело ведет инспектор Лестрейд. Газеты пишут «лучший инспектор». Инспектор Лестрейд. Самодовольный осел, миссис Хадсон. Так пишет «Таймс». А нет ли чего любопытного среди объявлений? Сегодня утром на Брикстон-роуд найдено золотое обручальное кольцо. Спрашивает доктора Ватсона. Бейкер-стрит, 221-Б, от 5 до 7 вечера. Доктора Ватсона? Я выдам себя за Ватсона. Не возражаете? Нет, конечно. Но где вы возьмете это кольцо? Одолжим на 2 дня у полиции. Добрый день. Добрый день. Инспектор, вы не могли бы мне доверить кольцо ненадолго? За кольцо отвечает Грегсон. Пожалуйста, берите, я не против. Потеряете, он будет отвечать. Мистер Холмс. Да. Я не знаю, что вы там затеваете, но хочу вам дать совет. Добрый день. Садитесь. Добрый день. Бросьте вы эти детские игры. Пока вы с этой своей лупой лазаете по чердакам и помойкам, мы простые вот полицейские щейки уже кое-что вынюхали. Поздравляю вас. Да, спасибо. Но, мистер Холмс, мы своих секретов не выдадим. Да, Грегсон? А? Не выдадим? А, нет, нет. Ну вот. Мистер Холмс, мы знаем, кто убил Дребера. Пока мы его не нашли, но фамилия нам известна. Да. Мистер Холмс, вы помните письма в кармане Дребера? Одно было адресовано ему, а другое... Джозефу Стенджерсону. Да, запомнили. Но для вас это только имя и фамилия, а я установил, кто он такой. Так вот, Джозеф Стенджерсон был личным секретарем Энека Дребера. Ну и что? Ну, как что? А то, что они в последнее время ссорились, и хозяйка пансиона, и соседи говорят, что каждый вечер из квартиры Дребера слышались шум, ругань и даже, самое главное, угрозы. Но не это главное, Да-да. мистер Холмс. Когда мы пришли в пансион, чтобы побеседовать с этим типом, Да. оказалось, что он уже исчез. Съехал, бросив все свои пожитки. Дело принимает новый оборот. Надо немедленно разыскать этого Стенджерсона. Грегсон, за кольцо будете отвечать. Когда он придет, я встречу его здесь. А вы спрячьтесь внизу под лестницей. Если услышите шум, сразу бегите наверх. Револьвер у вас с собой? Угу. Прекрасно.
Я по объявлению. Мне нужен доктор Ватсон. Да-да, да-да. Пожалуйста, пожалуйста. Сюда. Прошу за мной. Мистер Ватсон, к вам дама насчет кольца. Это ваше кольцо, сударь? Да-да. Боже мой, как я вам благодарна. Мой муж, бригадный генерал, сэр Артур Фитцсимонс, погиб в Индии при взятии Агры. С тех пор я не снимаю траур. Это обручальное колечко, единственная память о нем. Он так любил меня. Доктор, стакан воды. Ватсон! Шерлок! Ватсон, извините меня ради бога, Ватсон. Я смеялся над вами, смеялся над этим кретином Лестрейдом, он ведь ищет совсем не там. А я-то сел в такую галошу. Это был он? Убийца? Нет, это его сообщник. Профессиональный актер. Прекрасный актер, между прочим. Все равно я должен был догадаться. Черная вуаль, руки в перчатках, чтобы скрыть грим. Дорогой друг, я наказан за гордыню. А кольцо, я думаю, мы Грексону вернем. И кольцо? Да, и кольцо. Кстати, вы заметили, сообщник приехал в кэбе. Убийца на Брикстон-Роуд тоже приехал в кэбе. Инспектор, Лестрейд накаркал. Я действительно потерял кольцо, но обещаю найти его и вернуть вам не позже, чем послезавтра. Надеюсь, что вернете, мистер Холмс. Иначе мне придется платить из моего жалования, а оно у нас небольшое. Но я здесь не по поводу кольца. Мы нашли гостиницу, где остановился Стенджерсон. Под чужим именем, конечно. Лестрейд уже получил ордер на арест. Если хотите, пойдемте с нами. Если не откроет, выламываем дверь. Я вбегаю первым, падаю на пол. Вы берете его на мушку. Мистер Холмс, и вы, мистер Ватсон, остаетесь здесь. Где он? Вон он, дальний Поменьше шума. Грегсон, за мной. Шш, тихо. Туда. Именем закона откройте! Раз. Руки вверх! Что скажете, доктор? Колотая рана. Это Стенджерсон. Я думаю, что со Стенджерсона теперь можно снять обвинение. Возьмите. Все сходится. Деньги на месте, часы на месте.
Телеграмма из Кливленда. Берегитесь G.H. в Англии. А вот и последнее звено. 2 пилюли. Ну что, пилюли как пилюли. Снотворные или желудочные. Но для него это не имеет никакого значения. Вы вот сюда лучше посмотрите. Возьмите. Ничего замечательного. Говоря вашим языком, лестница как лестница. Понятно, что преступник по ней влез и по ней спустился обратно. Пойдемте, Ватсон, здесь уже не будет ничего интересного. А вы, джентльмены, когда окончите, приезжайте к нам. Зачем, мистер Холмс? Выпьем хереса и потолкуем. Добрый день, джентльмены. Мы нашли его, сэр. Мы нашли его. Краснорожий в коричневом пальто. Да, он в коричневом пальто. Молодцы. Это тебе новые инструкции, Хиггинс. Слушаюсь, сэр. А теперь получите гонорар. Спасибо. Спасибо, сэр. Спасибо. Что-нибудь еще, джентльмены? Одну сигару на всех, сэр. Курить вредно. Видите, какой я худой? Это от курения. То, что Стенджерсон не собирался убивать Дребера, мне было ясно с самого начала. Но когда выяснилось, что Стенджерсон сбежал из пансиона в спешке, бросив вещи, я понял, он сам боится убийцы. Если бы полиции удалось арестовать Стенджерсона, она бы спасла ему жизнь. Но полиция, увы, как всегда, опоздала. Не скрою, мне очень любопытно, какую инструкцию вы дали своим башибузукам? Я догадался по разговору, что они напали на след убийцы. Не торопитесь, Ватсон. К вам 2 джентльмена, сэр. Один из них мистер Лестрейд. А это собачки. Ночной портье ничего не знает, и хозяин тоже ничего не видели. Но мальчишка, поваренок, когда рано утром выносил помой, обратил внимание, что лестница, которая обычно валялась, валялась на земле. Ладно, продолжайте. Стоит, прислоненная к окну. Из окна вылез человек и стал спускаться по лестнице. Он спускался так спокойно и неторопливо, что поваренок принял его за маляра или плотника. И только потом ему пришла в голову мысль, почему это затеяли ремонт в такой ранний час. Понимаете? А как выглядел этот человек? Невысокий, в тяжелых башмаках и в коричневом пальто. Ну и что? Я уверен, что это не снотворное и не желудочное, а быстродействующий яд. Его же не отравили, а зарезали.
Я бы сам мог произвести химический анализ этих пилюль. Но думаю, что для вас будет убедительнее, если это сделают в Скотланд-Ярде. Ах, мистер Холмс, мистер Холмс. Берите, берите, не бойтесь. Фу! Тоби! Фу! Фу! Тоби! Тоби! Плюнь сейчас! Фу! Тоби, куда ты? Тоби! Фу! Мистер Холмс, как видите, Скотланд-Ярд проверил вашу версию. Твое здоровье. Но и тем не менее она жива. Тоби! Тоби! Наша лаборатория всегда с нами, а, Грегсон? Мистер Холмс, после экспериментов с животными обычно, позвольте, переходят к опытам с людьми, да? А? Что вы? Мистер Холмс, вы что? Мистер Холмс, но ведь вы же видели, как она... Тоби. Тоби, что с тобой, Тоби? Мистер Холмс. Вас предупреждали. Вас же предупреждали. Убийств больше не будет. И вообще, джентльмены, скоро все будет кончено. Дело это таинственное, непонятное, на первый взгляд даже нелогичное. Это избило вас с толку. А между тем, такие нетривиальные преступления раскрыть легче всего. Мистер Холмс, вы опять нам читаете лекцию? Если вы знаете, где он прячется, так скажите в конце концов. Конечно, Вам скажите. очень хочется это знать. Да, нам очень хочется это знать. Я вам все скажу, все, только... Что такое? Все мне плохо. Мистер Холмс, сюда. На скамейку. Кэпмен, стойте. Надо помочь человеку. Быстрей. Осторожно. Воды. Помогите. Сейчас. Поднимите его, только не резко. Познакомьтесь, Мистер господа. Джефферсон Хоп. Это он убил Дребера и Стенджерсона. Что? Что? Через неделю вас будут судить. Если желаете сказать что-нибудь до суда, говорите, мы вас слушаем. Но предупреждаю вас, все, что вы сейчас скажете, может быть обращено против вас. Скажет. Не таким развязывали языки. Мне нечего скрывать и нечего бояться. Свое дело я сделал. А вы теперь делайте свое. Значит, вы признаетесь в убийстве Эннека Дребера и Джозефа Стенджерсона. Нет, это было не убийство. Я их судил и приговорил к смерти. Тут они подали жалобу властям штата, что я угрожаю их жизни. 2 месяца я просидел в тюрьме, а когда вышел, узнал, что они уехали в Европу. Бежали от меня. Я скопил кое-какие деньги, сел на пароход и отправился на поиски. Всю Европу изъездил. Где я только не был. И вот год назад я узнал, что их обоих видели в Лондоне. Я колесил в своем кэбе по городу и, наконец, нашел. Теперь я только ждал подходящего случая. Кэб, сэр? Нет. Я близко живу.
Садитесь, сэр. В такую ночь опасно ходить одному. Да? Поедем. Прошу. Отвезешь меня на Риджин-стрит. Слушаюсь, сэр. Вылезайте, сэр, приехали. А? Нет, нет, не туда, я провожу вас, сэр. Ты куда завез меня? Это не мой дом. Это не мой дом. Узнаешь меня? Ты? Я вижу, узнал. Ты будешь убивать меня? 10 раз я мог пристрелить тебя, как бешеную собаку. Или заколоть в темноте тебя и твоего дружка. Но мне не это нужно. Здесь 2 пилюли. Одна безвредная, другая с ядом. Выбирай любую. Другую проглочу я. Если есть на земле справедливость, ты подохнешь. Если ее нет, то мне и жить незачем. Я не стану глотать. Я не... Станешь. Изображаешь из себя Господа Бога, но ведь ты все равно ты убийца. Я не стану. Я не стану. Вспомни Люциферье. Десять лет назад у меня была невеста. Мы познакомились с ней в штате Юта, в Солт-Лейк-Сити, городе мормонов. Вы знаете, кто такие мормоны? Религиозная секта. Это банда изуверов. Они не признают наших законов,
и слушаются только своих главарей. У них в ходу многоженство, как у поганых язычников. И вот этот самый Энок Дреббер решил взять себе 4-ю жену. Мою невесту, Люси Ферье. Ее отец не хотел для дочери такой судьбы. Они вдвоем бежали, но мормоны нагнали их в пустыне. Джо Стенджерсон, друг и приятель Дреббера, застрелил старика Ферье. А Люси приволокли силой в дом к Дребберу. Я тогда был в Неваде. А когда вернулся и узнал обо всем этом, сказать не могу, что со мной тогда сделалось. Я ее так любил. Кроме Люси, у меня ничего не было в жизни. Украсть ее, увезти из этого проклятого города, вот что я решил. Но было поздно. Люси умерла от стыда и горя. Только месяцы прожила у этого негодяя. Ее подруга отдала мне обручальное кольцо. Это я его подарил Люси. Это было последнее, что он слышал. Вспомни Люси Ферье. От волнения у меня пошла кровь носом. Это со мной бывает, доктора говорят, полнокровие. Я смочил в крови палец и написал на стене «Месть». Я ни секунды не жалею о том, что сделал. Лишь одно омрачило мне радость. Я обронил кольцо. А кто приходил ко мне за кольцом? Вот этого я вам не открою. Зачем вам его имя? Скажу только, что это мой приятель. Безработный актер. Про убийство он, конечно, ничего не знал. А как вы нашли Стенджерсона? Таблетки таблетками. Но его ж вы зарезали. Я вижу, ты меня вспомнил. А Люси, помнишь? Помнишь старика Ферье? Я тебе деньги дам. Много денег. Все деньги. У меня много денег. Все, что хочешь. Нет.
Я не за этим пришел. Вот там лежат две пилюли. Одна безвредная, другая с ядом. На пол! Я почувствовал, что теряю силы, и ударил его ножом. Что вы можете еще добавить? А остальное вы знаете. Ко мне подбежал какой-то мальчишка, сказал, что одному джентльмену сделалось плохо в парке, его надо отвезти домой. Так я познакомился с мистером Шерлоком Холмсом. Цвет лица – это только догадка. Вы помните пятна крови на полу? Они совпадали с отпечатками башмаков, то есть с размером шагов убийцы. Я тогда подумал, что у него пошла кровь носом. Ваша догадка блестяще подтвердилась. Но почему вы послали мальчишек искать именно Кэбмана? Убийца приехал в кэбе и вошел в дом. На козлах Кэбмана не было, раз кэб не стоял на месте. Лошадь переходила туда и сюда, это видно по следам копыт и колес. В доме было только двое – убитый и убийца. Следовательно, убийца – Кэбман. Невысокий человек в коричневом пальто с красным лицом. Но в Лондоне 4 миллиона жителей. И бог знает, сколько Кэбманов. Как найти среди них одного по таким скудным приметам? Ватсон, я знал его имя. Нет, никакого чуда здесь нет. Просто я дал телеграмму в Кливленд. И мне ответили, что Дребер в свое время жаловался на своего соперника по имени Джефферсон Хоп. Была для меня одна сложность во всем этом деле. Пока я не понял, что одна из пилюль обезврежена. Но когда я узнал, что убийца предоставляет жертве равные с ним шансы, вы знаете, у меня появилась жалость к этому свирепому, опасному, но в чем-то очень благородному человеку. Вот, Ватсон, одна из неприятнейших сторон профессии сыщика. Я обязан раскрыть преступление. Но иногда преступник вызывает большее сочувствие, чем его жертва. Должен вам признаться, что я не каждого преступника отдаю правосудию. Почему? Бывают такие незначительные преступления, когда человек уже наказан страхом при его поимке. А это гарантия, что он 100 раз подумает, прежде чем совершить что-либо подобное. А если человека упрятать в тюрьму, то его тюремные привычки могут остаться с ним на всю жизнь. Боюсь, что это к Джефферсону Хоппу не относится. Он сам погубил себя. Нельзя жить только мечтой о мщении. Это одна из самых бесплодных наших страстей. Она иссушает душу. Мне всегда было обидно за графа Монте-Кристо. На что он тратил свои богатства, свои таланты? Это из романа? Не читал. А Джефферсон Хоп? Джефферсон Хоп умер в тюрьме сегодня ночью. Я так и знал. Самоубийство?
Кровоизлияние в мозг. Он еще счастливо отделался. А что еще пишут об этом деле? Хвалят Грексона, еще больше Лестрейда. А вас? Обо мне, как всегда, ни слова. Какая чудовищная неблагодарность. С этого дня я сам возьмусь за перо. Я буду вашим летописцем. И не позволю присваивать вашу славу. Да-да, мои рассказы буду читать на языках всего мира. Во Франции, в Австрии, в Японии, в России. Черт возьми.